Добрый день, дорогие друзья! Приветствую вас на моем канале. Сегодняшнее видео будет для тех, кто любит фиалки. Идем на выставку фиалок. И вас с собой приглашаю. Хочу сказать, что уже пришло, пришло то время, когда пора их пересаживать, чтобы они зацвели к празднику весны. Выставка проходит в доме архитектора на улице Гринченко. Посмотрим красоту. It's not not a А им один год. Краина фиалок отмечает день народжения. Докар. Gracias. I'm mm -hmm. Какая насыщенная сестра Кэрри. Вот, смотри, какая обалденная, да? Там красоны. Эликсир молодый. У угу. Морозник. Жеральдина. а вот малиновый ажур, Юлинка, ты тут одного колера, а тут еще рубиновый лазер, очень интересно, одна вообще. Ой, какая крупная! Диаметр в каком большом, да? какая мелька. Это в огонь души. это весна. Черепица. Вот это понравилось. Очень красиво. Жанна на Какие листья. Ух. Так Вольный ветер. Отличается от предыдущей выставки. О, а это зеленое чудо. А вот это, Да, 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 уже понравился дом Мне мою нужно пересадить, возможно, я добьюсь такого цветения. Подых весны. Ставимо проточок. Ну так. Да. Ну, так. так, Форні його вирощує на підліфоні, але не підсвічують їм. Якщо їм підсвічую, вони такі листочки стають світліше. А на звичайному фазі вони дуже. Допомога ДСУ. Купи фиалку, поможи ДСУ. Девки есть. листики. 53. А для чего листочки обрезаны? Подрезаны. Мінімум 8 годин масло. Наприклад, якщо ни... Максимальний 9-9 см. На інгенетичні зарплати, поки вона коріння відчує крутий все вона розуміє, що її треба викидати. Я тебе буду ну, не снимать. Не знаю, наверное, да. Все, а Юля, что сказала? 41. Все можно. 41. 41. Давайте по одному только, сразу, По одному, по одному, а девочки, по одному. Привет. 22. Привет. По одному. Привет. По одному. Мне надо 20. блин, как девочки. Так? Я уже забыла, какой номер надо. 40. Девочки, я Шукаем 22, 23. Вот 22. О. Это деточка фиалки Вы отдали бумажку мне, да? Да. Тут ничего не может. 34. Вот я выиграла детку. Ура! Вторая листик выиграла. Что ты выиграла? Такую красуню еще. Как она называется? Ален. Ударка может быть, не знаю. Давай. Ну такая гарна. Сегодня у нас много подарочков. Похвастаемся. Ой. Такие счастливые, аж язык заплетается. Выиграли мы подарочки. Я выиграла одну фиалку, мини-трейлер. И выиграла бегонию красивую и петунию. А Рая выиграла большую взрослую фиалку. Правильно? А да. что еще? Листик. Два листика. И два листика. Так что мы с подарочком идем. Спасибо, друзья, что были со мной. До новых волнующих встреч. Встретимся в следующем видео. Пока-пока.